Всем привет! Сегодня наконец-то новое видео. Спустя столько лет, в котором я что-то играю. Играем в ремейк на FNAF 1, FNAF Rewritten, что-то там один. Я срусь от первого FNAF очень сильно. Это самый страшный FNAF после 4-го. Будем пытаться. Будем играть, будем смотреть, что это. И будет ли вообще страшно. Потому что это ремейк. Оригинал был страшный. Я в нем когда пытался сыграть, я на первой же ночи дропнул. Потому что, ну нафиг. Да, я ссыкун. Хотя это было давно, может сейчас что-то изменится. Я не буду ссаться. Блять, что за звуки? Ёкаламана, а что-то громко. Свались. Свались, завались. Hello. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in the office before you. I'm finishing up my last week now, in fact. So, I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? There's some introductory greetings from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days, or as soon as property or premises have been thoroughly cleaned and bleached and carpets have been replaced, blah blah blah. I know that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night. Do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got it back, I'd probably be pretty irritable at night too. So remember, they carry a special place in the hearts of children, and we need to show them a little bit of respect. Some kind of free roaming mode at night. Now concerning your safety, the only real reason I here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, they probably won't recognize you as a person. They'll likely see you as like a metal endoskeleton without a costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcibly stuff you inside one, like a suit. That wouldn't be too bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wire, and electronic devices, even some remnants of an old type of suit we used to have called spring lock. Those can cause a bit of a discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs. They don't let you just in the game, but hey, first they should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras. Remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Я не хочу в камеру смотреть, мне страшно, блядь. Нормально, наверное, да? Чика скоро будет. Блять, да что ты делаешь? Да что я делаю? Сука, управление. Привет, Чика. How are you? I hope you go and fuck, блять, off. Я не знаю, что я что выстрелил, что на английском. 5 часов, ребят. 5 часов, мы близки к победе. Привет,
где они? Пиздец, вот просто... Что за хуйня? А, все, победа. Изи, ни разу не испугался. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Ну я обосрался. Пизду, продолжаем. Люблю FNAF, люблю FNAF. Играем. Играем дальше, играем. У меня еще графика нужна, мне даже не лагает. Ну поехали. Ули. Вот они наши красавцы, сейчас будут бегать. Еще один красавец. Hello. Hearing FNAF. This, you made it to day 2. Congrats. I won't talk quite as long this time, since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Было только что видели миссии, но очень много всяких прикольных. It might be a good idea to peek at those cameras now while I talk. But interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I heard he becomes a lot more active in the dark though, so hey, I guess one more reason not to run out of power. I want to emphasize the importance of using your door lights as well. There are blind spots in your camera views, and that just happens to be right outside your door. So, if you can't find something or someone, check the lights on your door. You might only have a few seconds to react. Not that you'd be any danger, of course, but I'm not implying that. Also, check the curtain, the periscope, time to time. The character in this scene will move so that he becomes more active if the cameras are focused on him for a long period of time. I don't think he's going to be able to know is on or off though, obviously, so you could probably just keep the camera on him when you're not using your camera. So he won't really be really anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Bye. Все, я, короче, поймал адреналин. Играю. А чуть-чуть уже здесь. Какие-то скримеры. Фризы! Ладно. Чё с камерой? Максян может выбежать сейчас. Закроемся. А, мы чё, камеру снесли? Чего? Падению всех. Фокси высовывается. Мне реально камеру тут снесли к херам. Какую пиздатую анимация. Весь маленький.
так боялся, как в первый раз. Но игра заебучая просто, охуенная, пиздатая. Что это, мать его, только что было? Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died, that's not what I meant. But, anyway, better not take up too much of your time, things start to get real tonight. Listen, I had an idea. If you have to get caught, and you want to avoid getting stuck into a seat, try playing dead, you know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I want to help, but I say you wonder play how that short would work. Yeah, never mind, scratch that. Best just not to get caught. Okay. Oh, I'll leave you to it. I'll be on the first side. Я хочу помочь тебе, но она сказала, что я не должен. Кто она? Тайна, мистика, ребята. Заговор против нас. Страшно, очень страшно. Значит, уже скоро к нам она подлетать, скорее всего. What the fuck? Она скелет встал. Ну ладно. Гимнастику делает. Молодец. Фокс пока что пусит. Что это? Фредди... Слушай, короче, смех Фредди. Сложно по камерам попасть почему в этой игре. Какие-то маленькие вообще. Listen for your love. Да что за рука? А, или он пишет мне что-то. Да я бы не сказал, что что-то пишет мне. Так, теория, дамы и господа, теория. Выдвигайте ваше предложение. Говно. Фредди не паттер. Чё такое паттер? А, я скипнул. Короче, если я правильно услышал, Фредди что-то там... У него другой мувмент, передвижение. Если ты его не видишь на камерах, он у тебя за правой дверью. А! Они гении! Они гении! Они сделали так, чтобы камеры были нужны. Да что за рука высовывается? Интересно, если я буду долго камеру, меня убьют? Рука
Hey, you're doing great. Они most people don't last as long. Anyway, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. But anyway, better not take up too much of your time. Things start to get real tonight. Listen, I had an idea. What if you have to get caught and you want to avoid getting stuffed into a suit? Try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff something. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. Скажи же что-то, мужик, алло. Ну я просто смотрю тенда. Что за херня? Первый час мы выжили. Хорошо, что человечество не мясо по полгода, а быстро проходит. Мне это очень нравится. На фраге смотреть, это будет что-то замедляться, как в оригинале. Будет что-то такое. Второй час. Да. Еще раз, время очень быстро. Есть такая штука, тут показывается где что. А сейчас пишут всякие подсказки, скорее всего, в Open Thread или в чем-то. А? Что кружить? Это карусель. Блин, ну неплохо. Ага, это не вроде это ремейк. Ты видно, что ремейк. Мне нравится. Я вот славил на себя, теперь он хочет, походу, меня убить. Я здесь еще открою, где ли правую дверь? Так, где безопасность? Это, блин, понимать. Я его не вижу на камеру. Кейтик, я его не вижу, а? Какой интересный геймплей, мне прям реально нравится. Это страшно, что пиздец, мне нравится. Тебе нужно искать Фредди, иначе он тебя за дверью. Гениально. Ну, правда гениально. А то в оригинале, по-моему, разве что Фокси. Я закрою, окей? Короче, я просто каждый раз, когда перебегает, буду дверь держать закрытой. Это моя тактика. С самого начала у меня была какая-то тактика, я ее придерживался. А Фокси сейчас влетит в меня, скорее всего, да, Фокси? Ну, брат, квадрат, давай не будем. А я, скорее всего, пиздец. Ну, все. Миссинг, видите? Ты почти закончил. Сложно. Привет. Hello. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here. I'm kind of glad I got to record these messages for you. Oh no. Hey.
Так, да, убивает, да? Была, Тёк, ты все провтыкал. Я его не вижу. Я не вижу никого. А, все, вижу. Раз не вижу, потому что он не может убежать, я либо все равно. Только так и живем, ребят. У меня Фокси еще ни разу не бежал. Потому что я слежу за ним. Потому что я слежу за Фокси. Но я пиздец, я не успею даже буду с вами. Сейчас идет. Сейчас идет 45 секунд. Вылазить из монитора, но мне боятся его, что мне с ним делать? Думаю, остальные думают, ты он. Но ты аренд. Хуй знает, наверное. Я не знаю, у меня Фокси сейчас будет. Фокси вообще, Фокси стоп, Фокси депрессия. Этот инсайнус, он настолько вахнет, что я его чекаю, что... Это он?
Но он у меня в правой двери, мне кажется, мне не стоит открывать. Ну все, я победил. Победил! Да все, победа. Даже сейчас энергия закончится, я уже выиграл. Я сейчас Гоу Фредди такой въебал, он улетает с двух ног. Сейчас у меня не хватает, блин. Так, хватит. Дай под... Нет. Я хочу, чтобы у меня вся вода была в чипсах. Просчитано все гением метро мира. То есть мной. А что будет в пятой ночи делать? Я в хуй. Походу мне пиздец будет. Фокси ни разу не бежал. Попробуй Фокси. Я не хочу его ловить Фокси. Зачем он энергию снимает? Ну, в оригинале так будет. А нет, я имею в виду, что он тебя убил. Сейчас будет пиздец. Сейчас, если будет сейчас босс файт какой-то, это будет интересно. Типа только вроде Golden Freddy. Но вряд ли такой. Какой нахуй? Она не позволит меня простить тебя. Какой нахуй кот. Ну я обожаю такое! Ну мне его сейчас искать по всему миру, что ли? Андрей, просто я люблю про он, который Фредди тебе отсылал сообщение. Ну, конечно, понял. А вдруг это автора, да? Мне звонит Golden Freddy. Бро, брат, братишка. Води его, брат. Ой, Фредди уже сыпался. Води его, брат. Подожди, Фредди уже сыпался. Вон! Писсун! Я думаю, мне кот будет сюда писаться со мной. Я не буду сейчас писать, я буду умирать, но я... Это кот, это кот от автора на миллиард энергии. Нашел. Found you. 200 хочешь. Нас выпустить должен ввести код на наши таймеры. Охренеть, чё. А что за код? Ой, Фредди съебался. Нет. Я не буду закрывать дверь, я ж не стекло какой-то обоссанное, правильно? Я уже бывалый вояк. Вон он! Вон тут он. Вот он. Вот, что это за код? Где? А, это... пасхалка. Скорее всего. Что-то не похоже на пасхалку, она вот давно уже идет. Может, не везет просто очень. Так, тихо, у меня важная работа искать кровь. И сейчас меня убивают, это будет прикол ДС. Я не вижу. Окей? 1, 3, 8, а, ну. 1, 9, 8. Да нет. Блять, ты что, поздно нужен? Скри. Дару, спать. А ты кто? Привет. Что только что получилось? Ну извините, пожалуйста, вы даете мне наносекунду на реакцию, мистер Золотой Фредди. На лаки будем пытаться вывозить. Готов взять. Сейчас он будет. Интересно, если так сделаю, он прочитает. Нет, скорее всего, это камера. Да. Какой же ты красавчик. Я увидел его там, в зале, главное.
Снова этот крестик там остался. Отрачи себе, молодец. Голубой молодец. Ха! Ебую просто в рэп-батле какого-то. Господи, а годи нафиг! Не бесконечно. А, я могу не использовать подсветку, мне так все видно. На всякий случай. Ой. Вот он, да? Но он же не с правой двери, правильно? Мне же надо ее закрывать. А, вот. Вот он там. А я не могу взять второе время. А, будет существовать некуда миссию, да, выполнить? Где еще раз код 1-10? А, некуда вводить код. Да иди посмотри. Мне кажется, прям
знаешь, в прошлый раз, Миша. Давай посмотрим на них что-то. Лети мне, блядь. Гандон, мудак. Гениально. Да. Скорее всего, не фангар заперт. Всякий случай.
Сейчас, сейчас мы положим где-то рядом. Ну пиздец, меня со всех сторон окружили. По фулу вышел как мог. Я три раза на судьбу полагался. Можно вообще полагаться всегда и не скрывать вообще двери. Давай, это вообще есть победа, интересно? Посмотри, пять, есть вообще 6 часов? Какое понятие? Ну, я нормально же вышел. Мы вообще никак не удали. Бережи гравитацию. Победа. А ультимейт кастом найт? Ой. На изах просто, не а почувствовал. А кастом найт будет? Мне жаль. Я, короче, не сделал ничего. Я хочу простить тебя. Я прошу прощения. Пожалуйста, не прощай меня. Как ты определись, блядь, уже? А, фургет это забудь. Я не помню. Майк Шмидт, out of limit. Круто. Вы уволены. Ни хрена ж себе! Нифига себе. Если я нажму катень, куда я попаду? Попробуем пройти обычную игру. Пробуем? Попробуем. Может, это тут за это? Тоже можно в теории, да? Да, тут есть время. Где, по идее, еще и менее агрессивные, чем там. Thank you.
Fox или не стоит лучше? Как он здесь ваншотает? Я. Это будет прикольно, да? Он в левой двери, надо закрывать. Это нет. Вот, все, ждем Фокси, будет среди. Блин, он же по идее будет здесь бегать. Бежит, бежит, бежит. Скорее всего, победа. Я почти в этом уверен на 100%. Ну, а если даже нет, то ладно. Ну, кто профессионал, ребят? Я профессионал. Победюн. Победюн, что мне задают? Ох, какое качество. Раньше мне дали просто деньги. $120. На самом деле немало. Да немало. На недельку-то. Хотя. Хочу за работу, где тебя могут убить. Пойди в кафе экс. Если я найду, нажму на кнопку continue, где я продолжу. Это ночь. Кстати, я так не посмотрел, что он написал листик, но насрать. Мне это все еще монтировать сейчас, скорее всего, придется. Райдай, все, убиваем. Есть ли вторая, есть, кстати, вторая такая же часть. Во втором FNAF. Ох, какой тут интересный, какой движок охеренный, как в Грис мод играю. Даже присяживался зачем-то можно. Их ты, почему Фредди и Сет Дезерт? Листовки, которые нам попадаются, это все убитые дети. Это Фредди, они все прозрачные. Говорим, только один раз мы побегать. Это постер, это вот тут скелет, который... Нравится. А если же к нему подходишь, он тебя скримует. И все. Вот интересная игра. Музыка Snuff World играет. Можно научиться паркуру. Ну, все получается, это вся игра. В принципе, вначале я срался как скуха, а сейчас уже нет, поэтому... Ставь лайк, подписывайся. Всем удачи, всем пока. Тоже файл.